Великолепный восточный аромат, который привлек меня своим очень красивым лирическим названием «L'Eau de Desert Maroccan» или «Воздух марокканской пустыни». Принадлежит этот аромат бренду Tower. С первых секунд сухой горячий воздух и специи, кориандр, тмин, лаванда. Далее очень гармоничное цветочное сердце розы и жасмина. И все это на теплой амброво-древесной базе с песочными оттенками. В совокупности это звучит очень дорого, очень атмосферно и очень медитативно. Если любите восточные ароматы, обязателен к затесту. И, конечно, доступен как в полномерном флаконе, так и в формате пробника.